О предательстве актера «Деревянко» гудит вся страна. Харизматичный артист известен не только яркими перевоплощениями в театре и кино, но и любвеобильностью. Не секрет, что Павел Деревянко практиковал свободные отношения в гражданском браке с матерью своих дочек, однако в 2020-м семья распалась. Юрий Петрович и Татьяна Васильевна Деревянко всю жизнь трудились на Таганрогском заводе «Красный котельщик» и даже не мечтали, что их сын станет звездой экрана. В детстве Павел Деревянко занимался спортом и танцами, а определенных планов на жизнь не имел. Но успеваемость юноши оставляла желать лучшего из-за проблем в учебе, и с дисциплиной Деревянко не хотели переводить в 9 класс. Недолго думая, парень бросил школу и начал поиски себя. Павел пробовал поступить в медицинское и кулинарное училище, посещал парикмахерские курсы, занимался в вечерней школе, наконец судьба привела его в театральную лестницу. Так как юноше хорошо удавались роли в спектаклях, он решил поехать штурмовать вузы Москвы. Первая попытка провалилась, и разочарованный актер отправился в Сочи с шоу-балетом «Телефон». Зато со второго раза Деревянко попал в ГИТИС. Хотя в мастерскую Леонида Хейфетца наш герой попал. Давние проблемы с поведением никуда не делись. В первый год обучения Павел уделял занятиям мало времени. После случившегося студент взялся за ум и подтянул учебу. Перед выпускными экзаменами он так переживал, что дважды терял сознание, причем однажды во время дипломного спектакля. Впрочем, самоотдача принесла плоды, ведь артиста начали приглашать именитые режиссеры. Чем дальше, тем яснее Вера осознавала, что от Павла не дождаться ни поддержки, ни постоянства. После отдыха с друзьями в Таиланде модель предложила актеру взять паузу, и в Москве они мирно разошлись. В феврале 2014 года Деревянко позвонил девушке, сообщил, что скучает и готов измениться, чтобы начать все с нуля. Гопин не дал артисту второго шанса, ведь хотела чувствовать себя единственной и неповторимой женщиной, а не приложением к Павлу Деревянко. Впрочем, нашего героя уже давно ждало продолжение старой любовной истории. В 2014-м Дарья Мясищева родила от Павла вторую дочку Александру, что стало поводом для разговоров о создании крепкой семьи. Как отмечал сам актер, со временем отношения перешли в большое и сильное чувство, хотя жить возлюбленные предпочитали отдельно. Деревянко снимал квартиру в Москве, а Дарья обосновалась с детьми за городом. Тем не менее, Павел уверял, что благодаря семье его приоритеты сменились, а бурные вечеринки и измены остались в прошлом. Актеру не нравилось, когда его брак именовали гостевым, но и причин раздельного проживания с фактической супругой не называл. В какой-то момент артист даже собирался сделать избраннице предложение, но как заключил позднее, они вовремя одумались. С учетом, сколько лет тянулась необычная история пары, в 2020-м новость о разрыве стала неожиданностью для поклонников. Как оказалось, инициатором расставания была Дарья, хотя Павел не понимал, как его можно бросить. Мы так до сих пор с ней и не поговорили, не обсуждали этот момент. Он у нас висит, он не сильно актуальный, не теребит голову, но мы еще поговорим, откровенничал артист в YouTube-шоу «Стрелец молодец». Деревянко отмечал, что и без того склонен к кризисам, особенно в весенне-осенний период, а ситуация с Дашей вовсе выбила его из колеи. Мы с ней расстались, и что-то стало меня сильно раскручивать, я был зол на нее, потом понял, что это послужило формальной причиной, а что там меня стало раскручивать, не понимал. В позапрошлый год был в абсолютнейших соплях, просто разорван, а раньше осознанность давала мне силы правильно принимать решения, быстро все осознавал и отпускал, а в тот Новый год понимал, что отпустить не могу, это гораздо сильнее меня, я был в лоскутах, делился звезда. Только и занятость в кино помогла актеру пережить случившееся, вскоре он возобновил дружбу с Дарьей и спокойно виделся с детьми. Окружающие тем временем рассуждали, что Мясищева попросту не выдержала полигамности партнера, а Деревянко признался, что сильной любви к матери дочек не испытывал. Если влюблюсь, то нахрен никто не нужен будет, какой фрилав, рассуждал артист. Жизнь продолжалось, а вскоре «Сердцеед» уже вышел в свет с молодой моделью Аленой Ивановой, а затем привел на праздник знакомых бизнесвумен Зою Футь. Павел Деревянко представил новую возлюбленную, маму двоих сыновей, с которой встретил Новый год и Рождество. Актер явно наслаждался статусом холостяка, открыто говорил журналистам, что у него регулярная любовь, а вот в брак вступать ему ни к чему. Однако в минувшем январе артист представил 33-летнюю Зою как официальную девушку. Отметим, что добивался ее 3 года. Футь занимается пошивом одежды и ведет блог, где подписчики восхищаются не только ее бизнес-идеями, но и фигурой. Что ж, быть может, блондинка станет той, кого Деревянко решится позвать замуж.